Так, ну что, парни. Так, раскидал. Так, чуть-чуть предварительно зачистил. В общем, что? Ну, в принципе, ничего страшного. Вот. Железо вроде крепкое. Короче, вот ломануло. Вот это, видите? Вот. Ее ломануло. Здесь ломануло. И, скорее всего, вот там вот внутри какая тут непонятная дырочка вот здесь вот, может быть, тоже как-то придется подлезть. Ну, там не дырочка, а как бы маленькое расхождение какое-то, но возможно, и мне кажется. Вот. Ну, в общем, предварительно вот эту вот хуйню как-то засверливать, вытаскивать, вытягивать наружу, зачищать, прихватывать. Вот. Здесь этот по шву, в принципе, разорвало его, хуй с ним. Короче, ну тут вот стяжку сделать, проварить, тут вот проварить, потом тут уголок вот так кинуть, вот так уголок прям, вот после того, как это приварится, уголок. Ну все это, естественно, дверь под домкратим. Вот. Железо не гнилое, вообще чистоган. Ну тут у меня, вон, видите, какой состав, я его заебался отколупливать. Вот. Обработка у меня тут хорошая, в принципе. Вот, ничего такого, не гнилья, ничего нету. Вот. Так. Что еще-то вам сказать? Ну, предварительно вот так вот. Потом будем думать, решать. На неделю, может быть, я сделаю это все. И видео отчет вам скину. Вот где-то что-то щелкает, вот не знаю, гуляет вот где-то вот здесь вот, чтобы соединение вот это вот. Потому что тут маленько вот разорвало вот эту вещь. Вот она щелкает, наверное.